руки а? это много я считаю что мы выбрались из сада но когда я читаю там э, записки наших соседей ну вернее там переписки наших соседей э, те которые выбирались позже это было еще хуже ну, в общем так что я, нам оказывается еще и повезло хотя это было ужасно на самом деле один из дней, 3 или 4 марта, начали уже конкретно бить по нашему дому. Мы, если честно, я думала, мы сгорим там, потому что была очень сильная домовуха. Ну, в общем, мы всю ночь я не спала, держала ребенка, чтобы она не закричала ничего, потому что мы понимали, что скорее всего они в доме. Вот. И на следующий день уже они начали конкретно выламывать нам двери, прям ну, с ломом, наверное, или что, и нам пришлось выйти к ним. Вот. Я очень переживала, что они застрелят мужа. Вот они его раздели, обсмотрели, смотрели татуировки у него там м, такие, инь-янь. Вот. Кричали на нас, что э, у нас тут нацисты, а вы знаете, что у вас тут нацисты. Вот. И... Они поставили нам там солдата своего за нами смотреть. И видно по нему было, что он как бы, что ему может быть даже и стыдно. Потому что он так типа такой говорит, сколько ребенку лет? Мы говорим, два года. У меня типа тоже ребенок, я все понимаю. Не знаю, что они там понимают, ну как бы. Потом, ну, в общем, эту, этот вечер, эту ночь мы провели с ними там. Мы, они повыламывали все квартиры, взломали все. Вот. Они ограбили наши квартиры, принесли нам несколько сухпайков, взрослые памперсы. В общем, выглядело это все очень э, смешно, насколько это возможно, ну, в плане того, что ну, э, они, видимо, хотели сохранить человеческое лицо, наверное, для себя. Но ну, это выглядело очень... Противно, на самом деле. Писали, что вплоть даже до белья женского они все тырили, там все воровали. Вот. Ну, не знаю. Ну, дикари, честно. Ну, дикари просто. Дикари. На ручки к маме пойдешь? И, в общем, мы собрали детей. У нас было двое детей. Вот мой ребенок два года, девочки 6 лет и девочки 12 лет мы собрались, мы вышли, они нас э, не пускали с подъезда. Я шла, плакала, потому что они перерыли все, все было в осколках, они пос, Выворотили нам весь, у нас там красивые газоны были, там арки, все, все выворочено, дом весь обстрелян. В общем, они все, все там разрушили, ну все, что можно было, все разрушили. И мы просто пошли. Люди нас приютили, мы наконец-то поели, потому что я не ела вообще несколько дней. На следующий день уже у нас они взорвали там где-то газопровод. В общем, газа уже у нас не было. Готовили мы на костре. На четвертый день уже у меня закончилась практически вода, для ребенка чистая. Спасибо. Со мной на связи все время был э, человек с, э, с горячей линии, не знаю, как его зовут, тоже за нас очень переживал. И вот он позвонил мне сказал, что зеленый коридор. Говорит, я не знаю. Говорит, не могу вам посоветовать, как бы точно. Ну, в общем, это была такая лотерея, но э, мы вышли, там по улице люди собрались в колонны. Мы сели там, чей-то автобус был, мы сели туда, они там взорвали какой-то БТР, и мы не смогли не выехать, нам пришлось возвращаться. На следующий день э, опять сказали, что будет зеленый коридор. Это было очень страшно. Мы видели через бучу, через пень э, разбитые машины, дома разрушены. Когда мы уже подъехали к своему блокпосту, э, солдат зашел, сказал слава Украине, все плакали. Так мы оказались в Киеве, и там остановились у своих друзей и потом уехали вот в сторону чуть подальше и сейчас мы находимся в относительной безопасности насколько это возможно если бы э, не, не маленький ребенок то наверное может быть бы они меня и пристрелили потому что честно хотелось очень сильно им ответить вот и э, очень хотелось им сказать что мы на самом деле думаем но ну, когда ну, они все с автоматами вот большие огромные с этими автоматами пойдем кататься пойдем мы тут уже сколько больше недели наверное я только вот наверное последние дни начала обращать внимание что здесь какие-то горы что здесь как красиво потому что я даже не могла головы поднять мне было сложно ну, это вообще очень такое тяжелое психологическое состояние, потому что слишком близко мы прикоснулись к страху смерти. Не а? не не Мои братья сейчас там защищают нас, выходят на связь, слава богу, поэтому мы ждем нашей победы.